Начинаем наше еженедельное обозрение вокруг чиха. Сегодня у нас в гостях профессор орнитологии Михаил Федосеевич Баракас. Здравствуйте. Здравствуйте. Михаил Федосеевич, что есть чих? Так сказать, с позиции научной. Меня часто спрашивают на улице, что есть чих? Мы все думаем, что чих это так просто. Нет. Чих есть элементарное продувание носа. Возьмем, к примеру, животных. Они чихают исключительно носом. Почему? Потому что в носу скапливается до 90% пыли. Нос есть наш, так сказать, с точки зрения механики, обогреватель воздуха. Вентиляция. Да. Скажите, Михаил Федосеевич, а как эта проблема лицезреется в свете общественного мнения? Да. Психоаналогии и общественного мнения. Как стыкуются эти две проблемы? Хороший вопрос. Многие люди относятся к чиху как к некоему его, так сказать, Да. занятию. Время. Они убивают чихом время. Что это такое? Нюханье табака. Это нелепость. Зачем мучиться? Зачем? Извините, можно ли это назвать принятием наркотиков, как бы совместить эти два понятия? Нет, о наркотических веществах я скажу отдельно. В следующей передаче. Да. Спасибо. У нас в гостях сегодня был Михаил Федосеевич, забыл фамилию. Ну, это ничего. Мы с вами встретимся через неделю, а сейчас у нас... Звоните, пишите, мы очень рады читать ваши письма, мы всегда ждем ваших звонков. Да. Адрес наш 322-2108, Москва, Пятницкая, 13-42. До свидания. Третий.